Когда говорит Ирина Соломка о э, продукции Forever. Мне хочется бежать и еще что-либо покупать, потому что она говорит это с такой любовью, которая идет из ее сердца. Э, встречаем, а где нашли? А вот и. Ирина Соломка, ювелирный мастер. Показайте. Я рада приветствовать каждого. Всем добрый вечер. Остались самые стойкие, да? Меня зовут Салонка Ирина, я бьюти-мастер и очень кратко хочу рассказать вам, да, поделиться той частичкой любви, которую я испытываю непосредственно вообще ко всей продукции данного бренда. Да, я продукт этого продукта, очень много результатов и у меня, и у всех членов моей семьи. Но сегодня моя задача познакомить вас с красотой. Красота – это внешнее здоровье, да? но непосредственно это отражение и внутреннего здоровья. То есть здесь должно быть все в синергии, да? И также еще это зависит от нашего эмоционального состояния. Сейчас э, науки, технологии да, прогрессируют, и косметология тоже не стоит на месте, она тоже прогрессирует. Да? И сегодня я хочу вас познакомить с уходовыми линейками, основными уходовыми линейками данного бренда, бренда Forever. Да? А, для каких типов кожи, какая именно программа рекомендуется уходовая линейка и в чем уникальность. Ну, сразу открою секрет вам, да, а, уникальность что и отличие от других брендов а, в том, что основным, самым главным, самым первым а, действующим ингредиентом да, каждого уходового средства является алоэ вера. Это уникальное растение, единственное растение в мире, которое способно проникать максимально глубоко во все, во все слои кожи. А, благодаря тем свойствам, да, которым а, обладает это растение, благодарю а наших сегодня врачей, которые посвятили нас, да, рассказали нам именно, полезных да данного растения. Поэтому если мы берем уходовые линейки, нельзя сказать, что здесь мы именно их подразделяем по типу кожи. Да, почему? Потому что алоэ вера настолько уникальное растение, что оно способно подстраиваться под наш тип кожи, да, и где есть дефицит, он его восполняет, где переизбыток, он его балансирует. Есть также этапы ухода за кожей, я о них очень быстренько расскажу. Это очищение, тонизирование, да, самый первый этап, это дополнительный уход в виде масочек, в виде скрабов и интенсивный уход в виде глубоко действующих и проникающих ингредиентов во все свои кожи, да, именно в виде кремов и сывороток. Компания Forever предлагает нам три основные уходовые линейки. Это линейка Infinite, это линейка Sony и дополнительная линейка инновационная линейка. Она больше идет как дополнение. Очень кратко пробегусь каждой линейке первая линейка – это линейка Infinite. Обожаю просто эту линейку. Вы знаете, я 100% потребитель этого продукта и пользуюсь всеми уходовыми линейками. Да, я их постоянно совмещаю, дополняю. Мне очень нравится экспериментировать. Да, и Лежа. очень нравится экспериментировать, и я прислушиваюсь к своему организму, к своей коже, да, что она просит, чего она просит. Итак, первая линейка – это переводится как бесконечность. Это линейка 21 века, абсолютно натуральная, на растительной основе. А для какого типа кожи я больше бы порекомендовала эту уходовую линейку, но, скорее всего, это, ну, не очень мне нравится слово зрелая, да, это кожа, на которой уже проявляются первые признаки старения. Это не обязательно должно быть 30, 40, 50 лет, да, это может быть и 20 лет, да, то есть это зависит от генетики, это зависит от фактора, да, и уже когда появляются первые признаки старения, эта линейка и рекомендуется. То есть это ближе э, склонно к сухой, да, коже. Это инновационные разработки именно направлены, новейшие технологии направлены на а, омоложение нашей кожи. А какие этапы, да, средства входят в эту линейку? Это, конечно же, очищающее молочко, это сыворотка, это укрепляющий комплекс, который идет внутрь, добавки и восстанавливающий крем, который работает как ночной, так и дневной. Первое ⁇ это у нас очищающее молочко. Да, первый этап на ⁇ мы нашу кожу очищаем. В составе первым ингредиентом является алоэ вера да, с дополнением именно кислот, да, кокосовой кислоты и яблочной кислоты. И э, вот таким мягким, нежным, да, очищающим молочком мы э, очищаем нашу кожу. И в этот момент именно в процессе очищения происходит и питание, и увлажнение, и отбеливание, и э, работа с пигментацией. Это очень круто, да. Вторая э, уход изоменкой да э, уникальность этого набора это сыворотка девочки и не только девочки и мальчики я просто обожаю эту сыворотку это на самом деле э, э, домашний косметолог я называю да вот я просто обожаю эту сыворотку потому что ее действие именно работа на глубокие машины да вот прям сразу вы видите этот эффект э, здесь на первом месте конечно же первым ингредиентом гель Вера и инновационный белок с доказанными клиническими исследованиями, да, который именно работает над упругостью, да, нашей кожи и над разглаживанием глубоких морщинок. Восстанавливающий крем, который у нас идет как ночной, так и дневной, да, то есть мы его используем и утром, и на ночь, алоэ вера и более 15 ухаживающих компонентов в составе, и увлажняет, и питает, питает нашу кожу, а также стимулирует выработку природного коллагена. Следующая линейка, я ее тоже очень люблю, это линейка «Соня». Такое название произошло от того, что основатель компании «Рексман» назвал эту серию в честь своей дочери, да, «Соня». Для кого больше я бы порекомендовала эту линейку? Но хочу очень быстренько сказать, в чем ее уникальность, это именно в гелевой основе. Да? Липосомная косметика. То есть есть такие липосомы, да, это такие шарики, которые внесут в себе все питательные вещества максимально да, глубоко во все слои кожи. Это 100% биодоступность, очень высокая биодоступность. И вообще, липосомная косметика она если мы сравниваем с другими да, брендами, но у нас она доступная да, по цене и качество очень высокое, за счет того, что первым ингредиентом уникальное растение, которое максимально глубоко проникает во все слои кожи, да, которое всеми учеными мира признано быть уникальным. Никто не может поспорить да, с этим растением. А какие же у нас средства входят? Также это у нас освежающий гель для умывания тоже как бы сочетание алоэ вера с аминокислотами а, яблока, да, создают такую нежную пенку, и когда вы наносите этот гель на кожу, он начинает мягко пениться, причем а, очень мягко и нежно очищает кожу, не создавая какой-то стянутости, сухости. А, следующим а, ингредиентом этой, этого набора у нас идет сыворотка, которая является а, интенсивным уходом, да, это... Есть для сияния кожи, но больше мы их, как бы, да, ее расцениваем именно как сыворотку. Что у нас здесь? Алоэ вера в составе зеленой бурой водоросли, в сочетании с липосомами, да, именно сужают поры, да, выравнивают тон и придают естественное сия сияние нашей коже. Следующим этапом у нас идет омолаживающая гелевая маска. Очень люблю эту маску на самом деле. Почему? Потому что она у нас идет больше на ночь. Да? Представляете, когда вы спите, девочки, за вашей кожей, не только девочки, но и мальчики, за нашей кожей ухаживают. Да? То есть именно в ночное время. Здесь, кстати, яблоко цветков клевера. Да, именно работает над омоложением кожи, разглаживает морщинки питает, увлажняет, да, очень, не буду перечислять ингредиенты, которые находятся, и последний у нас успокаивающий гель э, с жижевой, да, оливковым маслом, очень много питательных растительных компонентов, эфирных масел, да, которые также дают нашей коже упругость и э, тургор, да, кожи. Э, как я уже рассказала, да, что еще у нас есть... Э, Инновационная линейка ⁇ это дополнение к уходу. Очень рекомендую да, каждому рассмотреть эту линейку. Здесь у нас есть тоник, здесь у нас есть биоцеллюлозная масочка, здесь у нас есть новая сыворотка, которая содержит 4 вида гиалуроновой кислоты. Она буквально появилась недавно, но уже стала очень любимой. Здесь есть крем под глаза и скраб. А расскажу очень быстро о тонике. Очень многие недооценивают этот продукт. Да, почему? Потому что ну, думают, что это просто тонизирование и конечный этап очищения. Но это не так. На самом деле уникальность нашего тоника в том, что здесь да, основа – это алоэ вера, э, э, экстракты морских водорослей и низкомолекулярная гиалуроновая кислота. То есть это не просто очищение и тонизирование, это одновременно. И уход за нашей кожей, да, бережный уход. А, рекомендуется даже использовать вместо воды для умывания. А, сегодня вы слышали об ученой, которая есть у нас в компании, да, Елена Георгиевна Гурская, которая более 40 лет проработала в Институте Мозга. У нее более 25 лет научной деятельности и более 17 лет она является советником по продукции в компании Forever. И она поделилась в одном из вебинаров, вебинаров своей такой фишечкой, да, лайфхаком, как она... да, то есть она говорит, я не умываюсь водой, особенно водопроводной, да, которая ну, в городе особенно, да, она добавляется в нее добавляется хлор, а хлор не очень благопорно влияет на нашу кожу, да, вот, то есть она дает рекомендацию либо умываться этим тоником, либо бутилированной водой. Что еще хочу сказать, немаловажный фактор это скрабирование, девочки, обязательно нужно скрабировать нашу кожу, да, почему? Потому что, ну, во-первых, есть два слоя нашей кожи, да, верхний слой, а, это эпидермис, и дальше у нас идет дерма. И вот что происходит на эпидермисе, да, клеточки делятся, то есть они делятся, делятся, делятся и отмирают. Куда они деваются? Они никуда не деваются, они остаются на поверхности кожи, создавая таким образом кладбище мертвых клеток, да, и обязательно нужно от него избавляться, потому что кожа начинает тускнеть, она становится серого цвета, она не имеет Дальше глубоко, 100%. скраб, это просто волшебный скраб, да, который содержит бамбуковую пудру, первым, конечно, ингредиентом, да, это алоэ вера, и бамбуковую пудру, у которой закругленные частички, то есть этот скраб, он не травмирует нашу кожу очень мягко, тщательно, да, отшелушивает омертвевшие и ороговевшие клеточки. Есть также у нас еще скрабик с бобами жожобы, да, он немножечко такой с более вот Также и для лица, и для тела. Хотите, я вам открою секрет молодости и долголетия французов? Кто-нибудь знает такой секрет? <связать> Их секрет в скрабировании. То есть они очень часто и регулярно да, скрабируют свою кожу. Не только кожу лица, но и кожу тела. Поэтому нам тоже обязательно нужно тело скрабировать. Также хочу очень быстренько в двух словах сказать, освежающий крем вокруг глаз да, кожа вокруг глаз она очень тонкая у нас здесь нет жировой прослоечки да, и она очень нежная и поддается как говорится быстрому да быстрому старению а, крем который есть у нас освежающий под глаза это моя любовь я очень люблю этот крем а, в составе витамин это такое вещество да которое природное вещество которое способно снимать отеки синячки разглаживать гусиные лапки да то есть это милые мелкие морщинки которые у нас образуются в составе также аргинин который способствует укреплению да мелких сосудиков. И когда вы наносите этот крем, ну, действительно, через 14 дней, 14-20 дней, да, вы уже увидите видимые результаты. Наносим безымянным пальчиком, да, почему? Потому что он у нас слабенький, как говорится, сам по себе, да, и вот такими круговыми похлопывающими движениями мы аккуратненько наносим этот крем два раза в день. Хочу еще рассказать о биоцеллюлозной масочке, Я поставлю, пожалуйста, это, это, моя любовь на самом деле, да? это замена процедуры да, похода к косметологу, ну, на самом деле. Уникальность этой маски в том, что ученые компании создали такую бактерию, ацетопат, как называется, да, которая поглощает, перерабатывает алоэ вера, то есть кушает, да, простыми словами, и выделяет биоцеллю... плетет, плетет, биоцеллюлозное волокно которая в тысячу раз тоньше, чем человеческий волос. И когда вы наносите на кожу эту масочку, она просто как сливается с кожей, да, и начинает оказывать свое действие. А максимальное глубокое увлажнение, питание и работа, да, а с первыми признаками старения, не только с первыми, а с теми, которые уже видимые, да, на нашей коже. А сыворотка новая, абсолютно новая, но я же говорю, уже полюбившаяся, у меня уже практически закончился тюбик, я ее очень люблю, Четыре 4 вида гиалуроновой кислоты. Очень быстро постаралась, хотелось больше всего сказать, но и так очень много. Я вас благодарю за внимание. Будьте красивы, будьте здоровы и помните, что наша внешняя красота – это здоровье изнутри. Благодарю. Благодарю. Давайте очень громко сами себе поаплодируем. кто Мы-то уже все это знаем, а теперь нужно начать все это воплощать в жизнь, принять новые привычки здоровья и красоты на всем.